Дорогие друзья и гости канала, всем привет! С вами Людмила, и мы продолжаем наш мастер-класс по вот таким сапожкам. Я вам напоминаю, что все, что есть на канале, все материалы для вас абсолютно бесплатные. Поэтому буду рада увидеть от вас лайк, подписку на канал и пару слов в комментарии. Это поможет развитию моего канала, а ваши отзывы, комментарии дают мне воодушевление, и я понимаю, что я делаю работу не зря. Ну и так, в прошлый раз мы закончили на том, что мы связали задник, боковые части перед, и вот сейчас мы вяжем вот эту верхнюю часть, вывязываем здесь голенище, и посередине я хочу сделать под завязку шнуровочку, сделать вот такие как бы две полосы встречные, и будет здесь у нас шнурок. Итак, мы закончили вот здесь на передней части. Ссылочку на видео первой части вы найдете под этим видео, я ее там поставлю. И смотрим, мы вот на передней части связали 12 рядов, тут 6 у меня рядов с веерочками и 6 рядов с вилочками, да. А теперь нам главное попасть в узор, мы сейчас сразу по боковой части будем переходить к узору. То есть мы заканчиваем вот тут веерочки, потом у нас идет вилочка, и будем делать снова веерочки, но уже прямо на боковую часть, в углу здесь. Так, сейчас продолжаем узор вот так по кругу. Значит, смотрим, здесь мы провязали веерочек, потом вилочку после веерочка, и теперь нам нужно веерочек. Пропустить 3 петли, да, и у нас получается вот прямо в углу практически, вот здесь будет у нас веерочки. Смотрим так, чтобы легло и смотрелось хорошо. Вот под эту последнюю арочку вяжем 6 столбиков с одним накидом, то есть провязываем веерочек. 6 столбиков с одним накидом, а потом будем переходить сразу провязывать вилочку на боковой части. В зависимости от того, какой у вас высоты подъем получился, какой длины перед, да, может быть у вас там больше петель было, и может быть у вас закончилось по-другому, ряд заканчивается. Вы смотрите по рисунку. Рисунок чем хорош, он ажурный, и вы очень хорошо сможете его совместить перед с боковой частью. Ну а я вот здесь провязываю, значит, 6 столбиков с одним накидом, а потом сразу следующую буду провязывать вилочку. Так, соединять здесь не надо. Здесь мы отступаем 3 петли и провязываем вилочку. Столбик с одним накидом, 3 воздушные петли и столбик с одним накидом. Вот провязали вилочку, теперь следующий у нас веерок, прямо идем по боковой части, 3 петли пропускаем и провязываем в одну петлю 6 столбиков с одним накидом. Веерок провязали, теперь дальше 3 петли пропускаем и в 4-ю опять вяжем вилочку, столбик с одним накидом, 3 воздушные петли и столбик с одним накидом.
Дальше продолжаем по кругу. Веерочки, столбики с одним накидом 6 раз, потом опять вилочка, снова веерочек, снова вилочка до следующего угла. С этой стороны мы заканчиваем вот тут веерочком 6 столбиков с одним накидом. И теперь присоединяемся вот сюда, в эту арочку, соединительным столбиком. И вяжем еще 2 соединительных столбика. Дальше воздушная петля подъема, разворачиваемся на изнаночную сторону и вяжем первую вилочку вот сюда над этим веерочком. Значит, 1 столбик с одним накидом, потом 3 воздушные петли и 2 столбик с одним накидом в центр вот этого веерочка. Смотрим, вот так мы присоединили, в общем-то очень хорошо получилось. Вообще не видно, да, присоединения. Теперь вяжем дальше. Над арочкой, которая у нас над вилочкой вот этой, мы вяжем снова вилочку. Столбик с одним накидом, 3 воздушные петли и столбик с одним накидом. И дальше вяжем до самого конца, вот туда, до той стороны, переду, только вилочки над арочками из вилочек вяжем вилочку, и над каждым веерочком мы тоже в центр каждого веерочка вяжем вилочку. Это у нас изнаночный ряд. С этой стороны смотрим, куда нам лучше всего присоединиться. Здесь у нас вилочка последняя. Вот будем присоединяться в центр вот этого вот узора, где из 6 столбиков с одним накидом, в центр веера вот этого. Присоединяемся соединительным столбиком, вяжем еще 2 соединительных столбика. Теперь разворачиваемся на лицевую сторону и пойдем по рисунку уже вязать на лицевой стороне. 2 воздушные петли подъема, и вот первая у нас арочка, там где была вилочка, над ней вяжем вилочку, столбик с одним накидом, 3 воздушные петли и столбик с одним накидом. Дальше вилочку над веером вот этим из 6 столбиков с одним накидом провязываем 6 столбиков с одним накидом. У нас над каждым веером идет веер. То есть рисунок мы продолжаем точно такой же, который у нас был на передней части. Лицевая часть у нас идут вилочки, веера, вилочки, веера. Изнаночная часть
Просто вилочки над каждым веером и над каждой вилочкой. Продолжаем. Двигаемся по рисунку до конца ряда. Здесь вот над вилочками вяжем вилочку, над веерочком веерочек, снова над вилочкой вилочку, снова веерочек. Заканчиваем ряд с той стороны. С этой стороны ряд у меня заканчивается веерочком, поэтому следующая у меня будет вилочка вот в эту арочку. Я свяжу 1 столбик с накидом, 2 воздушные петли, 1 столбик с накидом. Я ее делаю поуже, чтобы потом бок не торчал, с 2 воздушными петлями. Теперь в центр арки соединительный столбик. И дальше соединительными столбиками я двигаюсь через арку к следующим арочке. Вот через все эти столбики продвигаюсь к следующей арке. Сейчас покажу. Здесь у меня будет разъем в центре. То есть здесь у меня будут такие 2 боковые части планок, на которых я буду планки навязывать. Поэтому вот сюда дохожу. Делаю 2 воздушные петли, разворачиваюсь наизнанку. И сейчас буду вязать вилочки по всему изнаночному ряду. Сначала в эту же арку, с которой я делала 2 воздушные петли подъема, сюда же еще столбик с 1 накидом. А теперь над арочками, над веером из 6 столбиков с 1 накидом в центр вяжем вилочку. 1 столбик с 1 накидом, 3 воздушные петли и столбик с 1 накидом. Вот здесь у нас будет разъем начинаться, вот отсюда мы начали, и дальше вяжем изнаночный ряд по рисунку вилочками. Идем над веерочками, вяжем вилочку, и над вилочкой тоже вяжем вилочку. А закончим мы вот здесь. У нас будет разъем встречный такой. Вот здесь над этой арочкой тоже есть посередине ряд из веерочков, и по бокам арочки с вилочками. Вот в центрах этих арочек мы заканчиваем вязание ряд. Теперь двигаемся до конца ряда. Сейчас я покажу, как в конце ряда я поставлю вилочку. С этой стороны заканчиваем ряд. Так, мы ставим сюда вилочку. У нас было тут 6 воздушных петель. Веерок, значит, вилочку ставим вот в эту, сюда, вот в эту арку. Также столбик с 1 накидом, 3 воздушные петли и столбик с 1 накидом. Можно второй столбик поставить дальше, но здесь получается очень большой такое отверстие, поэтому лучше сюда же еще столбик с 1 накидом. Вилочку ставим как обычно в одну арку. А вот теперь у нас тут должен быть веерок, а у нас тут арка под вилочку, поэтому мы сейчас просто присоединяемся сюда соединительно, столбиком без накида обычным. Потом мы будем сюда вязать уже вилочки, а сейчас сразу переходим к следующему веерку и вяжем вилочку над центром следующего веера. Вот мы сами сделали веерок, потом вилочка, и потом сразу веерок опять будет переход. Делаем вилочку над веером в центр, столбик с 1 накидом, 3 воздушные петли и столбик с 1 накидом.
И вот в эту арку мы заканчиваем ряд, вяжем 2 столбика с одним накидом, между ними 1 воздушная петля. Вяжем 1 столбик с одним накидом, воздушная петелька и еще 1 столбик с одним накидом. И ряд заканчиваем изнаночный. Будем переходить к лицевому ряду. Вот такой разъем у нас по центру получился, и мы здесь будем вывязывать уже 2 планочки для застежки. Теперь 2 воздушных петли, переходим к лицевому ряду и вяжем сюда же еще 1 столбик с одним накидом, а потом дальше идем по рисунку. Над веерками вяжем веера из 6 столбиков с одним накидом, над вилочками вилочки, над веером снова веер. И теперь мы создали вот этот ряд круговой полностью под рисунок. Дальше сложностей уже никаких нет. Мы просто до нужной высоты вывязываем все круговыми, вернее, поворотными рядами. Вяжем лицевой ряд по рисунку, вяжем изнаночный ряд по рисунку. То есть двигаемся наверх до необходимой высоты. С этой стороны тоже все понятно. Над веерами веера. Вот здесь у нас вилочка, опять веер. То есть полностью у нас ряд сделан. Поднимаемся на нужную высоту. Можно сделать короче, можно сделать выше, как вам нравится. Вот на такую высоту голенища я закончила. А у меня получается от переда 7 рядов еще довязано лицевых и 7 изнаночных, то есть 14. А если от пятки брать, мы провязывали еще, присоединяли как бы 4 ряда, 2 изнаночных, 2 лицевых. Всего получается 9 лицевых вот таких вееров, то есть 18 рядов, 9 лицевых и 9 изнаночных. И теперь сразу мы заканчиваем лицевым рядом и отсюда начинаем из угла сразу вывязывать планки. Значит, вяжем столбики без накида в каждую арочку по 2 столбика без накида и провязываем до самого переда вниз. Доходим до низа, присоединяемся к переду столбиком без накида, потом провязываем соединительный столбик и поворачиваем наизнанку. Теперь изнаночный ряд начинаем со второй петли, вяжем 2 столбика без накида. Три воздушные петли, потом пропускаем 2 петли в третью и в четвертую 2 столбика без накида. Будем делать отверстие под шнуровку. Снова 3 воздушные петли,
2 петли пропускаем в третью столбик без накида, в четвертую столбик без накида. Продолжаем до верха. Заканчиваем ряд 2 столбиками без накида, затем 1 воздушная петля подъема, разворачиваемся на изнаночную сторону и следующий ряд вяжем столбиками без накида. Под каждую арочку вяжем столбики без накида, между арочками, вот между 2 петлями 1 столбик без накида, под арочку 3 столбика без накида. Так продолжаем до конца ряда, вывязываем и затем внизу также присоединяемся столбиком без накида, воздушная петля и переходим к изнаночному ряду. Изнаночный ряд вяжем аналогично прошлому изнаночному, делаем отверстие, еще 1 ряд, значит 2 столбика без накида, потом 3 воздушные петли, 2 столбика без накида, 3 воздушные петли от начала до конца ряда. Затем разворачиваемся на лицевую сторону, все вот эти арочки обвязываем по 2 столбика без накида, между ними столбик. Вяжем следующий ряд опять до низа. И теперь последний изнаночный ряд. Вывязываем вот над первыми 2 арками вяжем столбики без накида, а над остальными столбики, полустолбики будем вязать.
чтобы немножко, ну, как бы планочка чуть-чуть расширилась кверху. Если ножка полненькая, можно увеличивать, немножко делать даже сначала столбики без накида, потом над двумя следующими полустолбиками, а потом можно сделать даже столбики с одним накидом. Но у меня ножка не широкая, поэтому я вяжу изнаночный ряд над двумя арками столбики без накида, а дальше полустолбики до верха. Вот столбики без накида над первыми двумя арками провязали, а теперь дальше над остальными полустолбики. Заканчиваем ряд, и теперь нить обрезаем и с изнаночной стороны прячем ее в вязание. Все, теперь наша задача вывязать точно такую планочку с другой стороны. Все, и на этом у нас сапожки будут готовы. Единственное, что нам надо эту планку, мы вязали ту сверху вниз, первый ряд, а теперь мы начинаем снизу вверх, присоединяемся и вяжем вверх, потому что, чтобы они одинаково смотрелись по рисунку. Так что вяжем снизу вверх первый ряд, потом изнаночный сверху вниз с отверстиями, с арками для отверстий, потом снова снизу вверх, сверху вниз. И точно так заканчиваем сверху, последний ряд будет идти. Сначала вяжем столбики, не столбики без накида, а вяжем полустолбики, а потом внизу на двух последних арках вяжем столбики без накида. Вот наши сапожки и готовы. Обе планочки, смотрим, чтобы все было ровненько, чтобы они были одинаковые. И теперь наша задача поставить сюда шнуровку. Можно готовый какой-то шнурок сделать, ну, я вяжу. Как я вяжу шнурочки, я вам поставлю ссылочку под видео, на видео, где я показываю, как вязать шнурочки. Они вяжутся довольно просто, и вы сможете их связать сами. Я вяжу сама. Подвязанные изделия лучше вязать самим шнурочки. Ну вот и все. Друзья, если это видео вам понравилось, пожалуйста, не забудьте поставить лайк, не забудьте подписаться на канал, чтобы получать уведомления о следующих видео. Прошу вас, напишите хоть пару слов в комментариях, это помогает развитию моего канала. Я очень благодарна вам за вашу обратную связь, вы меня очень воодушевляете, и я желаю вам ровных красивых петелек и до новых встреч!